Ребята, всем привет! Мы поймали рыбы и сейчас я вам их покажу. Не суй нос. Вот такие три рыбешечки. Без воды они бултыхаются. Мы сейчас их скормим котикам. Вот сейчас мы покормим местных котов. Сейчас сначала. Покажи сначала. Мне кажется, они не будут это есть. Да будут. Что не будут? Они ее боятся, эту рыбу. Ну надо еще куда-то деть. А им там еду кинули, они ее сидели. А мы сейчас тому подкинем. Я сейчас пойду. Слушай. Ма, ест. Ест, вон. Вот так, красавец. А Борька боится. А белый кот съел. Хотя не помню. Боится, капец. Коты, которые никогда не видели настоящую рыбу. Они ее немножко боятся. Катюш, серый. Вон, серый. Серый все съест сейчас. Серый, блин, такой. Боже, он думает, что же с ней сделать. Вот. А еще одна. Серый такой. Кот. Коты боятся рыбы. Капец. Коты боятся рыбы. Это ж как такое возможно? Ну, естественно. Вареную, да, Ксюш? Они мышей больше любят. О, мышей. Всё. Один? А Вроде какой он пытается, сделал? Вон он. Пытается что-то качнуть. Ну давай ешь. О, ест? Да, Красавец. коты в Киеве сбалованы, его Один схватил. Так, ну давай ты уже соображай. Этот не хочет. Кот, Васька, давай быстрее. А тут тоже сидит. Да ты отойди оттуда, не мешай. А это тоже сейчас съест, просто будет ее мучить. Да, зря мы ее ловили в озере. Ага. Мать, зачем ты делаешь грязь? Он боится. Ксюш, не махай лопатой, Ксюша. Это что рыба такая? Ксюша. Короче, зря мы ловили рыбу. Да подожди, еще не зря мы. Может, он ее съест. Ксюш, не махай Так, лопатой. вот, либо ешь рыбу, либо мы пошли домой сами обедать. Не, возьмем. Ксюша. Не махай лопатой. Да, коты у нас интеллигенты, да? Ничего с пола не едят. Всем в миску и приготовлено. Давай быстрее, то твой товарищ сейчас распробует и придет и эту съест. Да. Вот ест, да? Она шевелится, а он стесняется. Не трогайте вы. Здрасте. Дали ему рыбу, он ее боится. Живая маленькая рыбка. А це ж дуже інтересно. Да. Це дуже інтересно. Капец, рыба уже Рыбу не Да. пугаете, Максим. Ой, помяукай на нее. В общем, не едят коты рыбу. Всем пока-пока. Нет, стоп, что ты?